Здравствуйте. Прямо сейчас предлагаем вашему вниманию брифинг оперативного штаба Якутии по борьбе с коронавирусом. Заместитель руководителя регионального оперштаба Ольга Балабкина расскажет о текущей эпидемиологической ситуации. Ольга Валерьевна, расскажите о сегодняшней эпидемиологической ситуации в республике. Добрый день, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. Санитарно-эпидемиологическая ситуация по новой коронавирусной инфекции в республике остается напряженной. За последние сутки выявлено 100 новых случаев новой коронавирусной инфекции. Из них в городе Якутске выявлено 61 случай. Большое количество случаев выявлено в Татинском улусе. Они, к сожалению, нашли подтверждение. И в Амгинском улусе 5 случаев также нашли подтверждение. Необходимо обратить внимание, что в Жиганском и Мегино-Кангаласских улусах выявлено по 4 случая. Случаи связаны непосредственно с учебными заведениями. В связи с этим, как в Жиганском, так и в Мегино-Кангаласских улусах районными штабами приняты решения по ограничению обучения детей традиционным способом. В Жиганском улусе принято решение о проведении непосредственно каникул для детей. В Мегино-Кангаласском улусе в ряде населенных пунктов по решению штаба района принято решение о дистанционном обучении детей. Отдельные случаи есть в ряде районов республики, в том числе есть новые случаи и в Усть-Майском районе. Почему обращаю внимание на этот район? Потому что именно сейчас в этот район практически все лето и весь весенний период простоял без выявленных случаев. Поэтому на настоящий момент сегодня для граждан этого улуса должно быть все практически с чистого листа с точки зрения, возможно, соблюдения тех или иных норм, но правила поведения для всех на территории республики остаются одинаковые. Что касается всех случаев, которые выявлены на территории республики, случаи коронавирусной инфекции, которые требуют госпитализации, все находятся у нас за последние сутки на больничных койках. Тем, кому предлагается амбулаторное лечение, находится на амбулаторном лечении. Летальных исходов по ковид за прошедшие сутки не зарегистрировано. Также лабораториями республики, а их у нас практически 14 лабораторий, сделано более 4000 исследований. Всего обработано у нас по республике 506 тысяч тестов и проведено такое же количество исследований. Также мы остаемся на достаточно высоком уровне по тестированию. Сегодня наша основная задача – это прежде всего не дать большей нагрузки для учреждений здравоохранения прежде всего и не давать распространиться заболеванию дальше. Для этого непосредственно должны быть приняты и соблюдаться гражданами республики, органами государственной власти, учреждениями все меры как по масочному режиму, так и меры, которые направлены на ограничения, связанные по пенсионерам, которым старше 65 лет, и тем лицам, которые имеют хронические заболевания. На настоящий момент именно соблюдение требований в учреждениях, так как достаточно большое количество контактов, сегодня выявляется при корпоративном общении. Для всех учреждений, уже повторяю который раз, прежде всего должен соблюдаться удаленный режим работы и все меры, которые связаны от термометрии, заканчивая непосредственно отстранением от работы работников, которые непосредственно имеют температуру или признаки, похожие на острые респираторные заболевания. Необходимо обратить внимание, что сегодня ответственность нести должен в том числе и каждый руководитель от маленького предприятия до крупного. И поэтому те руководители школ, которые сегодня у нас непосредственно школ, детских садов, на них очень высокая ответственность, потому что у них находится большая группа детей, которых мы сегодня непосредственно в новых условиях санитарно-эпидемиологических продолжаем учить. Традиционная форма и те формы, которые выбраны всеми районами, они, безусловно, не должны прекращать образовательного процесса, он должен проходить в нормах, которые соответствуют санитарно-эпидемиологическим требованиям. Поэтому контроль должен быть усилен. Глава Республики Саха-Якутия только что закончил проведение суженного заседания оперативного штаба, на котором
поставил в обязательном порядке задачи перед муниципальными образованиями усилить ответственность и контроль за теми, кто не соблюдает санитарно-эпидемиологические требования, которые установлены сегодня на территории в целом Российской Федерации и которые применяются в Республике Саха-Якутия. Второй вопрос. В соцсетях активно обсуждается неподтвержденная информация касательно санатория Бесчегда. Насколько эти слухи правдивы? На настоящий момент непосредственно ведется расследование Роспотребнадзора по ситуации с Бесчегдой. Это что касается санатория, который находится за пределами Республики Саха-Якутия. В пределах Республики Саха-Якутия нами было принято решение ни Абылах, ни Абырал, ни Чебдик работу не начинал. У нас работает лишь только непосредственно санаторий, который у нас переделан под реабилитационный центр. Это Абылах. Там сегодня проходит реабилитацию те, кто непосредственно заболел коронавирусной инфекцией. Это был брифинг оперативного штаба Якутии по борьбе с коронавирусом. Не переключайтесь, далее выпуск новостей. Эпидемиологическая ситуация в Якутии крайне сложная. Ряд мер безопасности, предпринятых весной, возвращаются. На прилавках Амгинского района появится брынза. Производством сыра занимается молодой предприниматель. Местные инициативы. В Алекнинском районе на месте заброшенной школы появилась детская игровая площадка. Эпидемиологическая ситуация в Якутии крайне сложная. Об этом накануне заявил руководитель региона Айсен Николаев на совещании с главами муниципальных образований и городских округов. Он подчеркнул, что республика вместе со всей страной вернулась к уровню заболеваемости коронавирусом в мае-июне этого года. Руководитель региона отметил, что сейчас необходимо вернуться к мерам безопасности, предпринятых весной. Это обязательный масочный режим, соблюдение социальной дистанции, отказ от массовых мероприятий. Также необходимо усилить проверки в объектах торговли, общепития, развлекательных центрах и общественных местах. Главам районов и городов поручено обеспечить резервы инфекционных коек, готовых к развертыванию в течение суток, если этого потребует эпидситуация. Мы практически вернулись на уровень мая-июня месяца этого года, в целом, как и вся страна. С 1 октября у нас в сутки подтверждаются каждый день более 900 случаев. Более 60% заболевших у нас в городе Якутск. Есть рост новых случаев в Юрпинском, Ивано-Кадгаласском, Алданском, Мирвинском, Татинском районах. Не уменьшается, к сожалению, число тяжелых случаев. У нас на сегодняшний день в реанимационных отделениях 52 пациента, из них 8 больных на аппаратах искусственной вентиляции. Конечно же, ситуация, на мой взгляд, осложняется повсеместным снижением эпидемиологической настороженности нашего населения. Одна из самых пострадавших отраслей от коронавируса – индустрия развлечений. Во многих регионах страны до сих пор запрещены массовые мероприятия, не работают театры и не проводятся концерты. Тысячи людей остались без работы. Как индустрия собирается выходить из кризиса и кто даже в новых условиях уже планирует новогодние корпоративы? С подробностями Максим Кардозо. Уже месяц в Москве официально работают концертные залы. Правда, есть ограничения. Это количество зрителей до 3000. Заполняемость площадки должна составлять не больше 50%. Действует и шахматная рассадка, применяются меры санитарной обработки. Но зрители на мероприятия не пошли. Площадки пустуют, рестораны еще не знают, что будут делать, потому что никто не уверен, что произойдет через 2 недели, и все находятся в таком немножко паническом состоянии. Что касается артистов, они сидят в основном без работы. Многие жалуются, что, опять же, больших корпоративов у них нет, отменились гастроли. Многие концерты перенеслись на 2021 год. Действительно, многие традиционные мероприятия были перенесены на следующий год, например, «Новая волна» или фестиваль «Спасская башня». И отсутствие таких больших проектов в первую очередь ударило по работникам индустрии развлечений.
Сейчас перед очень многими организациями это колоссальное количество народа, не только компаний, но и индивидуальные предприниматели, и НКО, и просто люди самозанятые, потому что, вы понимаете, в нашей индустрии работают не только промоутеры, но и технический персонал, и сами артисты. Все абсолютно остались без средств к существованию. Но возможность заработать у артистов все-таки есть. Традиционно осенью начинается подготовка к новогодним корпоративам. Заявок на праздники не так много, но они поступают. Сейчас новогодние праздники, например, заказывают только те, кого не сильно ударила эта пандемия. Например, IT-компании, либо компании, которые занимаются производством, или бюджетники. Многие артисты надеются, что с Нового года ситуация с коронавирусом нормализуется и можно будет вернуться к привычному расписанию. А пока остается только подстраиваться под новые реалии. Максим Кардозу, Джур Березкин, Москва. Мужчину доставили в больницу Тикси после нападения белого медведя. У него были открытые раны на голове и конечностях. Медики оказали необходимую помощь, наложили швы. Состояние пациента стабильное. Отмечается, что хищник напал на жителя Устьянского района на территории Ляховских островов. Теперь к еще одному громкому инциденту с белым медведем. Комиссия не нашла тушу хищника, застреленного браконьерами на берегу реки Колыма в Нижнеколымском районе. Напомним, 3 октября в нескольких километрах от поселка Походск была найдена туша 2-летнего белого медведя, погибшего от огнестрельного ранения. Сейчас идут оперативные разыскные мероприятия. По словам местных жителей, возможно, узнав о последствиях своего преступления, злоумышленники успели скрыть следы добычи краснокнижного животного. План навигации за сентябрь полностью выполнен. Об этом сообщает пресс-служба ЛОР. За 9 месяцев отправлено свыше 1 200 000 тонн грузов, в том числе 350 000 тонн нефтепродуктов и 907 000 тонн сухогрузов. Навигационный план по нефтеперевозкам выполнен. В эксплуатации сейчас находится 165 единиц флота. Основная задача на сегодня – расстановка транзитного флота в плановых пунктах отстоя. В настоящий момент отправлен весь объем для получателей арктического побережья. Остается доставить в первой декаде октября около 4000 тонн нефтекотельного топлива в поселок Тикси. Арктическая навигация официально продлена до 15 октября. На прилавках Амгинского района в скором времени появится брынза. Производством сыра занимается молодой предприниматель из села Чапчелган Ейнал Гардашов. Благодаря гранту регионального министерства предпринимательства он купил все необходимое оборудование. Ейнал еще с детства заинтересовался сыропроизводством. Даже самостоятельно сделал оборудование, с помощью которого уже приготовил около 5 тонн сыра. Для развития производства у предпринимателя достаточно сырья. Его отец – опытный фермер, в хозяйстве более 100 голов крупного рогатого скота. Тут у меня есть самодельное ВДП, оборудование сырное. Я сам ее сделал и попробовал. И получилось у меня, и дальше больше. Сыр будет у меня брынза, полутвердый, домашний сыр. Все это по санитарным стандартам, чтобы все поверхность были все моющие. Водное оборудование тоже, водоочистительное оборудование тоже покупал. Будем воду тоже очищенную производить. Сразу несколько наград получили сотрудники Национальной библиотеки Якутии на всероссийском конкурсе «Проблемы краеведческой деятельности библиотек». Из 65 регионов страны поступило 240 заявок. Библиографический справочник писателей Якутии занял 1-е место в номинации «Научно-справочные издания». 2-е место в этой же номинации заняли библиотекари и библиографы Усть-Алданской централизованной библиотечной системы. Все работы главной библиотеки региона, вошедшие в шорт-лист, но не занявшие места, отмечены членами жюри и получат сертификаты. Конкурс был организован Российской библиотечной ассоциацией и Российской национальной библиотекой. Очень важно не терять ту планку, на которой мы сейчас стоим, и подниматься выше. То есть ни в коем случае нельзя упускать те глубокие традиции, которые у нас по библиографии. И это дело надо дальше развивать. Но я уверен, что творческие коллективы, которые работали над этими изданиями, это профессионалы самого высокого класса. И это, допустим, не грозит библиографии и Якутии. Все будет только развиваться.
Программа поддержки местных инициатив очень востребована в Алекминском районе. В Мальжигарском наследии благодаря ей удалось преобразить заброшенное пространство. На месте старой школы появилась детская игровая площадка, спортивное снаряжение и место для спортивных игр. Тему продолжит Елена Фаст. Село Юнкюр считается одним из больших сел в Алекминском районе. Более 1000 жителей. Большое количество и ребятишек. Открытие места отдыха стало по-настоящему радостью. И хотя народа, учитывая ситуацию, не приглашали, с детской площадки то и дело доносились радостные голоса. Самые справедливые и беспристрастные судьи востребованности – ребятишки. Благополучателей от благоустройства этой территории очень много, потому что здесь, в общем-то, могут свой досуг провести не только же дети. Вот эта площадка, она от 2 до 12 лет. На спортивной площадке вообще ограничений никаких возрастных нет. Просто прийти погулять по дорожке бетонированной, которая, в общем-то, в деревне это как бы редкость, да? Тоже приятно. Может, вообще любой гражданин. Поэтому благополучатели от реализации этого проекта почти все жители нашего наследия. Формально это еще одно место, еще один спортивно-игровой комплекс, а на деле 4-й проект, реализованный по программе ППМИ с 2018 года. В нынешнем году мы сделали по программе ППМИ детскую площадку вот такую вот, современную. Также вот в прошлом году сделали спортивную площадку вон там, которая там для мини-футбола, волейбола и баскетбола. Все это развернуто на месте, где стояла старая школа. Место не должно быть заброшенным, решили инициаторы. Здесь были строительный мусор, бытовой мусор. И, в общем-то, была очень печальная картина. Поэтому депутаты нашего наследного совета приняли решение здесь организовать зону отдыха. Первое, что сделали, огородили деревья, которые по традиции садили выпускники школы. Хотела сохранить эти деревья, потому что все-таки это память, и сажали это мы, выпускники. Это начиная с первого выпуска. Первый выпуск средней школы был в 66 году. Да, они первый вот сажали, потом постепенно каждый выпуск сажал. И, конечно, не хотелось бы, чтобы это было, все это, деревья эти все потерять. Поэтому Жаргал Гапылович, конечно, он так отнесся с пониманием. Вначале огородили они вот просто такими, штакетником, а потом, когда уже стал вопрос о проекте создания спортивной площадки, они уже начали с ограждения, прежде всего, деревьев. Вот так, сохранив память, удалось создать современное место отдыха, где занятие себе может найти любой, от мала до велика. Елена Фаст, Максим Копылов, Алекминск. Наши корреспонденты продолжают следить за развитием событий. Оставайтесь с нами.